третья позиция Анастасия. За Полина Кочуровская. Полина Кочуровская. И на высшую сходу по пьедесталу поднимается Надия Замула. Натия Замула. За третье место народа отрывает Макар Хизакинский. За третье место Владислав Сынолей. И на высшем стаде Капитестана принимается Иоанн Ледвинов подождем. Подождем, подождем. На роде на проводе. специалист Комитета по культуры культуре и спорту Винницкой и Мискоре. Рады именно загреть. Пик 100 метров за третье место народа утримает Кристина Цыпко. За второе место Катерина Космина. И на высшую сходинку перестала поднимается Мария Евдокимова. Мария Это, это не Бег 100 метров юнаки. За третье место наворожается Иван Гончаров Алифанов. За второе место народу отримает Станислав Накорнеев. И на выше сходит по пьедесталу поднимается Александр Мелько. О, Александр, бодренько, живенько, вот так, по-спортивному. Смотри, девчата! За третье место народа отремена Уляна Хашевска. <клевые> на третьем месте Анастасия Присяжнюк. И на высшую скользку пьедестал по поднимается Дарья. с подругами, благодаря также, в том числе, которые финишировали нас, рядом. Вот это не по правилу, девчата. Анастасия, Николаевна, Горницкая. Ты, ты вечер, мы три юнаки. За третье место на руде Владислав Лавринтьев. За второе место Артем Колбасил Артем! И на высшем сходе по поднимается Владислав Ящук. Ящук Владислав. Темпу, темпу. Все силы потратил на бег теперь. Ух. руки, рукостыскания. Благодарю дякуем вам, тренера, батька и особливо вам, спортсмены, что в этот час вы змагаєтесь, викладаєтесь багато зусиль, чтобы прийти на тренування и потім на змаганнях показувати свої найкращі результати. Всім вам зладу, добра, а саме головне, мирного неба над головою. Дякую всім. Олена и Николаевна, Благодарим вас также, благодарим организаторов. Первый день змагань. Президент Федерации легкой атлетики Алена Бех, также наш детский тренер, в том числе Алип Барб, все это помним, любим, ценим и дорожим. Благодарит также орешка лично, но ветер, ветер срываем охватные колоды. Ну ничего, все, процесс идет, спортивный, рабочий. А завтра на 10 годы. Так что дякую и до новых встреч. Пока-пока.